просим, а вас? Сейчас время для вас, делайте все, что надо. Бросьте вот самые-самые ненужные мысли и самые-самые желания, поверьте, они обязательно будут намного ближе к исполнению. Все, вот, Бросьте подходите, раньше. подходите. Обязательно. О. Да, для кадра. Самый углубь. Он сгорел. Давай, бегите сюда. И знаете, в один момент